Детское радио представляет Витаминные истории. Про редьку я знаю очень мало. Мама ее не часто покупает. Редька по форме похожа на свеклу, но только у редьки вкус острый такой, даже чуть горьковатый. И сердцевина у нее белая, а у свеклы красная. Бабушка, расскажи, пожалуйста, что ты знаешь про редьку? Ну, слушай. Считается, что родина редьки – Египет и Китай. А из Египта редька приехала в Древнюю Грецию. У греков редька, свекла и морковь считались главными корнеплодами. И есть легенда, будто бог Аполлон сказал, что редька стоит столько золота, сколько сама весит. А в Россию редька попала из Азии. Народ сложил про нее такую поговорку: редька триха, редька ломтиха, редька с маслом, редька с квасом, редька так, а всего кушаний на пятак. А это еще что такое? Редька триха какая-то. Редька триха – это редька, натертая на терке. Редька ломтиха – редька, нарезанная тонкими ломтиками. Ну а что такое редька с маслом и квасом, и так понятно. А редька недорогой овощ, поэтому и поговорка такая: столько кушаний, а денег совсем немного потрачено. Понятно. Про редьку мне мама говорила, что она укрепляет здоровье и аппетит улучшает. Да, а еще помогает при простуде и кашле. Есть один старинный рецепт приготовления микстуры от кашля. Запоминай. Берется крупная редька. Ее середину надо вырезать и заполнить медом. Образуется сладкий сок. Его-то и дают пить больному. Ну что, раз кушанье на пятак, может быть, попробовать что-то из редьки приготовить? Например, салат. Все, заканчиваю свою историю про редьку, иду на кухню.